Добрый день, друзья. 9 апреля. Вот так у нас цветет ивняк. Стоит хороший такой гуд. Вот. Пчелы, шмели, бабочки. Вот так вот работают, надеюсь. Видно, да? Вот сколько пчел. Пчела работает все. Вот такие цветочки, вот так все цветет. Летают, гудят. Пчела работает. Красота, да и только. Ну вот, друзья, сегодня вербное воскресенье. Всех с праздником. Всем добра, мира. Главное, здоровья крепкого, богатырского. Вот. Ну что, приехал. Перевожу потихоньку тару. Частично. Вот столько вот привез, 11 штук. На остальные оставил дома пеноплексы и еще штук 5 деревянных для отводков. Вот. Ну а это будем заселять кем-нибудь, чем-нибудь по мере поступления чего-либо. Раи, может еще что где припадет. Вот такие, друзья, дела. Такая вот красота. Потихонечку занимаемся. Природа. Птички поют. Ивняк цветет. Вот тоже, кстати, дерево. Тоже ивнячок. Тоже с цветом. Но здесь пчелы поменьше. Вот. Какие-то вон жуки, букашки. Все хотят кушать. Все, видимо, питаются пыльцой. Вот. Ну все, друзья. Всем пока. Всем удачи. Еще раз всех с праздником.